Иван Андреевич Крылов. Басни. Орел и куры. Желая светлым днем вполне налюбоваться, орел под небесью летал и там гулял, где молнии родятся. Спустившись, наконец, из облачных вышин, царь-птица отдыхать садится на Авин. Хоть это для орла насесток незавидный, но у царей свои причуды есть. Быть может, он хотел Авину сделать честь, или не было вблизи ему по чину сесть ни дуба, ни скалы гранитной. Не знаю, что за мысль, но только что орел немного посидел и тут же на другой Авин перелетел. Увидя то, хохлатая наседка толкует так с своей кумой: «За что орлы в чести такой? Неужели за полет, голубушка-соседка? Ну, право, если захочу, с Авина на Авин и я перелечу». «Не будем же вперед такие дуры, чтоб почитать орлов знатнее нас. Не больше нашего у них ни ног, ни глаз». «Да ты же видела сейчас, что понизу они летают так, как куры!» Орел ответствует, наскуча вздором тем: «Ты права, только не совсем. Орлам случается и ниже кур спускаться, но курам никогда до облак не подняться. Когда таланты судишь ты, считать их слабости трудов не трать напрасно. Но чувствуя, что в них и сильно, и прекрасно, умей различны их постигнуть высоты». Петух и жемчужное зерно. Навозную кучу разрывая, петух нашел жемчужное зерно и говорит: «Куда оно? Какая вещь пустая! Не глупо ли, что его высоко так ценят? А я бы, право, был гораздо более рад зерну ячменному. Оно не столь хоть видно, да сытно». Невежи судят точно так. В чем толку не поймут, то все у них пустяк. Кукушка и петух. Ку-ку. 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 Как, милый петушок, поешь ты
громко, важно. А ты, кукушечка, мой свет, как тянешь плавно и протяжно. Во всем лесу у нас такой певицы нет. Тебя, мой куманек, век слушать я готова. А ты, красавица, божусь, лишь только замолчишь, и жду я не дождусь, чтоб начала ты снова. Отколь такой берется голосок, и чист, и нежен, и высок? Ку-ку. Да вы уж родом так, с собою не велички, а песни. Что твой соловей? Спасибо, кум, зато по совести моей поешь ты лучше райской птички. На всех ссылаюсь в этом я. Тут воробей случась примолвил им. Друзья, хоть вы охрипнете, хваля друг дружку, все ваша музыка плоха. За что же, не боясь греха, кукушка хвалит петуха? За то, что хвалит он кукушку. Цветы. В отворенном окне богатого покоя, в фарфоровых расписанных горшках, цветы поддельные, живыми вместе стоя, на проволочных стебельках качались спесиво и выставляли всем красу свою на диво. Вот дождик начал накропать. Цветы дождяные Юпитера тут просят. Нельзя ли дождь унять? Дождь всячески они ругают и поносят. Юпитер молец, ты дождик прекрати. Что в нем пути? И что его на свете хуже? Смотри, нельзя по улице пройти. Везде лишь от него и грязь, и лужи. Однако же Зевес не внял мольбе пустой, и дождь себе прошел своею полосой. Прогнавши зной, он воздух прохладил, природа оживилась, и зелень вся как будто обновилась. Тогда и на окне цветы живые все раскинулись во всей своей красе и стали от дождя душистей, свежее и пушистей. А бедные цветы поддельные с тех пор лишились всей красы и брошены на двор, как ссор. Ку-ку. Таланты истинны, за критику не злятся. Их повредить она не может, красоты. Одни поддельные цветы дождя боятся.